Все, наш вот братан старший в гостях. iPhone 16 Pro любимой супруги. Правда, чуть с задержкой, да, братан? Ну, один день. Благодарю вас, то, что вы с нами. О, сейчас смотри, супер, да. Себе бы взял. Красавчик какой. Ну-ка, давайте покажем народу нашему, какой он Desert Titanium. Супер. Поздравляю. Благодарю. Это он большой, да, такой, да? Ну, он побольше стал, да, побольше стал, чем был до этого. На 2 дюйма. Благодарю, дорогой.